Здравствуйте, меня зовут Дмитрий Агаронян, я мастер рейки и медитации. Сегодняшний выпуск, как вы понимаете, будет посвящен специальной теме – коронавирусу. Я расскажу о том, как в практике рейки мы можем помочь себе легче, быстрее справиться с этой проблемой, если вдруг она с вами случилась. Я позволю себе снять маску, потому что снимаем мы в этот раз дома, и, слава богу, никого не подвергаем опасности. Итак, вирусы, бактерии, инфекции не убиваются энергией рейки. Этот факт нам приходится признать. Рейки не воздействуют на живые организмы, так как они тоже являются частью этой вселенной. И убивать их энергия рейки не может. Но что делает энергия рейки? Повышает наш иммунитет. Поэтому самым разумным в данной ситуации будет работать над повышением иммунитета. Как мы можем это сделать? Во-первых, повышая уровень жизненной энергии. Во-вторых, хорошо высыпаясь и сохраняя хорошее настроение. Для того, чтобы повысить уровень жизненной энергии, я могу порекомендовать, во-первых, регулярно заниматься рейки. Основное наше упражнение – выполнение позиций – лучшая практика. Также эффективной практикой может быть медитация цигун «Красный шар». Эту медитацию вы можете найти в интернете или приходите на курс «Энергетика человека», там я даю эту практику. Почему эта медитация будет особенно эффективна в нынешнем положении? Потому что, как считает китайская энергетическая медицина, тело человека обладает определенным внутренним давлением. Это давление уравновешивает внешнее давление, не давая вирусам, бактериям, болезням извне проникать в тело человека. Если уровень жизненной энергии, внутреннего давления ослабевает, тело человека становится проницаемым. Восстановление и повышение уровня внутреннего давления делает нас абсолютно защищенными. И вот как раз данная медитация или регулярная практика рейки повышают уровень внутренней энергии и внутреннего давления. Специальных техник и позиций от вирусов у нас нет. Но есть вариант позиций при простуде. Коронавирус тоже вирус, вызывающий симптомы простуды. Поэтому этот вариант позиции может быть полноценно использован в случае, если вы простудились. Его не нужно делать просто так, он не является профилактическим. Это специальный вариант позиции, если вы простудились. Так что я вновь вам покажу этот вариант позиции, но дополню его несколькими позициями при воспалении легких или бронхите. Так что имейте в виду, то, что вы услышите сейчас, можно смело применять, если вдруг у вас есть проблемы с легкими, хронический бронхит, воспаление легких или какие-то другие осложнения. Итак, первая позиция. Мы делаем открытой чашей, то есть мы разворачиваем свою ладонь на сердечной чакре, впереди и сзади. То есть впереди ладонь касается точки, соединяющей ваши подмышки посередине груди. Вторая ладонь находится между лопаток. Мы выпускаем энергию из сердечной чакры. Простуда всегда начинается с того, что у вас блокируется сердечная чакра. Дальше открытой чашей горловая чакра. Одна рука впереди, другая сзади, в районе 7-го шейного. Третья позиция – лоб-затылок, третий глаз. Открытой чашей. Одна рука впереди, другая на затылке сзади. На этих трех позициях вначале мы выпускаем энергию, потому что в них есть избыток. Вы никогда не простудитесь, если в вашем теле не возникли блоки напряжения, а энергия свободно протекает. Чем больше накапливается внутреннего напряжения, тем слабее ваш иммунитет, и в конце концов вы становитесь подвержены заболеваниям. Дальше обычные позиции лоб-затылок, обычные позиции горло, обычные позиции сердечная чакра. И после этого открытой чашей хара-чакра, свадхистхана. Одна рука впереди, на 2 пальца ниже пупка, другая сзади в районе крестца. И мы выпускаем энергию, выпускаем напряжение. Если у вас повышенная температура, запомните, пожалуйста, вот здесь вот руку нужно продержать максимально долго, пока температура не начнет спадать. Это единственный проверенный и эффективный способ снижать температуру, который мне известен. Энергетический способ. Итак, мы выпускаем энергию. После этого мы выполняем обычные позиции хара-чакра. Почему при простуде нужно работать с этой чакрой, со второй чакрой? Потому что все слизистые оболочки тела управляются и зависят от состояния второй чакры. Льет у вас из носа,
избыточное образование слизи в легких, проблемы со слизистыми в половых органах или в желудочно-кишечном тракте, работать нужно со второй чакрой. И этому я обучаю в курсе «Энергетика человека», рассказывая о связи органов и чакр. Зная это, многое в своей практике вы сможете изменить, понять или сделать более рациональным. После чего, если у вас воспаление легких или бронхит, мы делаем открытой чашей подмышки, что помогает выпустить энергию, избыточную энергию из вашей груди. Дальше открытой чашей можно сделать легкие. Если вы делаете сеансы другому человеку, лучше держать руки с обратной стороны, на лопатках. С легкими лучше работать со стороны спины, но, к сожалению, с собой это сложно сделать, поэтому руки мы держим здесь впереди. После этого наполняем легкие энергией. Как долго держать руки в одной позиции открытой чашей и потом в другой позиции? Здесь вам нужно опираться на ощущения, и я не могу сказать. Все очень индивидуально. Пока не выпустили напряжение в начале из сердечной чакры. Затем, пока не выпустили напряжение из горла. Затем, пока не выпустили напряжение из третьего глаза. Наполняться тоже нужно до тех пор, пока идет энергия. Ни в коем случае не переборщите. Будьте в потоке и прислушивайтесь к ощущениям. То же самое с хара-чакрой. Выпускаем, пока уходит напряжение. Если у вас повышенная температура, пока температура не придет в норму или не снизится значительно, так что это больше не будет вызывать тревоги. С подмышками, пока не уйдет напряжение из груди и вы не начнете легко дышать. С легкими до тех пор, пока опять-таки ваше дыхание не станет легким и свободным. И наполняться до тех пор, пока вы чувствуете, что идет энергия. Итак, это то, что вы можете сделать в случае, если столкнулись с вирусом или проблемой. А пока я вам желаю сохранять хорошее настроение и оптимизм, потому что это поможет вам поддерживать свой иммунитет на хорошем уровне. И желаю мужества принять неизбежное. Увидимся с вами через неделю. Успешной практики. Жизнь продолжается, и мы продолжаем развиваться. До следующего раза. Пока!